Костер-колодец. Собирается довольно просто. Два полена параллельно, расстояние между ними сантиметров 30 обычно. Следующие два укладываем сверху перпендикулярно первым. И так несколько рядов образуют тот самый колодец. Ну и внутрь дров накидали. Нюансов немало, расскажу, а также покажу три весьма сильно различающихся варианта этого костра. Погнали! Итак, вариант первый, классика. Четырехсторонний колодец. Дрова диаметром 5-10 см или же наколоты топором сопоставимых размеров. Рядов обычно 5-10. Тут важно понимать, для чего мы сооружаем такой костер. Если чтобы согреться, обсушиться, то рядов побольше и внутри палки подлиннее. Можно так, чтобы значительно выше нашего деревянного колодца торчали. Вверх, вертикально. Это действительно жаркий костер, пламя мощное и территорию вокруг освещает хорошо. Именно поэтому, кстати, костер-колодец разводят наравне с костром-шалашом, когда нужно подать сигнал СОС. Вот. Если же желаем на костре-колодце что-то приготовить, тут уже рядов, конечно, поменьше. И опять же развилка. Либо устанавливаем котелок сверху, что конструкция позволяет, это несложно. Только держим в уме, что в таком варианте у нас есть минут 15-30. После рекомендую проверить прочность каркаса. Либо ставим котелок прямо внутрь. Так особенно хорошо, если задача только вскипятить воду. Получится быстро. А вот контролировать мощность тут уже сложно, поэтому как только закипел, сразу котелок вынимаем, а то выкипит все. Теперь внимание к общим деталям. Собираем костер-колодец в дождливую погоду или зимой, на дно обязательно настил. Либо деревяшки плотно первый ряд выкладываем на всю площадь будущего костра, либо что-то уложить по центру, приличный кусок бересты, например. Далее. Костер-колодец из круглых в диаметре палок крайне неустойчив. Целесообразно палки эти по краям подтесать. Причем, сделав так хотя бы с одной стороны, значительно надежнее сделаете всю будущую конструкцию. Ну и перед тем, как перейти ко второму варианту костра-колодца, замечу, что костер этот хорошо использовать для просушки дров. Стенки сделаны из сыроватых палок, рано или поздно просушатся и сгорят. Переходим ко второму варианту костра-колодца. Все то же самое, только стенок не 4, а 3. Устройство и использование по аналогии с костром из 4 стенок. Чем же трехстеночные лучше четырехстеночного? Экономия дров. Мощи и жара будет чуть меньше, весь функционал же сохраняется. Прикиньте, почему бы и нет. Обращу еще раз внимание на то, что костер этот горит мощно, хоть 3 стенки, хоть 4, за счет вертикальной тяги. Воздух холодный подсасывается по краям и нагреваясь наверх, как по трубе, что и способствует яркому пламени. Круговорот такой возможен благодаря тому, что плотность холодного воздуха ниже, чем плотность воздуха горячего. И вот тут интересный момент. Чем больше разница температур, тем сильнее тяга, из чего вывод. При прочих равных зимой тяга мощнее, и такой костер горит интенсивнее, чем летом. Ну и заканчивая с этим, замечу, что чем выше стенки костра-колодца, тем мощнее тяга и тем сильнее огонь. А сейчас перед вами такой вот сюр. Костер-колодец из целых деревьев, конечно, делать особо нужды нет, но это отличная иллюстрация к тому, что собрать данный костер можно совсем без инструмента. Наломали палок, какой получится длины, и соорудили. И переходим к третьему варианту костра-колодца. Кто его увидит, заценит впервые, не зря это видео посмотрел. Стоящий костер. Делаем из довольно толстых дров, диаметром сантиметров 15 и более, или поленья увесистые уже используем. При наличии пилы соорудить такой костер дело 10 минут. Вполне достаточно всего 2 ряда дров уложить, и готово. Согласен, что это уже может и не совсем костер-колодец, с другой стороны особого названия у него нет, пусть будет колодец, принцип тот же. Вот на нем уже можно приготовить что-то долгоиграющее, хоть кашу, хоть уху, и сковородка легко встанет. Можно использовать как печку, подкидывая хворост внутрь, а можно сдвинуть бревнышки почти вплотную, и они начнут устойчиво гореть, и это будет ровное продолжительное горение. В общем, очень рекомендую. И давайте быстренько подведем итоги. Плюсы костра-колодца. Сгодятся сырые дрова. От них реально будет толк в костре. Вначале для усиления тяги, ну а позже сгорят и они. Можно комбинировать нижние ряды не из самых лучших дров, выше получше. Второе. Хорош для приготовления еды. Не нужны никакие рагульки, жерди, подвесы, котелок прямо на костер. И это здорово.
Третье. Один из лучших, когда нужно согреться, ну и для освещения. Разумеется, тут побольше рядов делается. Четвертое. Можно сделать, не имея ни пилы, ни топора. В совокупности с тем, что и готовить будет удобно, это хороший плюс. По основным преимуществам все. Давайте о минусах. Неустойчив. Порой придется приложить значительно усилий, чтобы колодец наш стоял уверенно. Далее. Большой расход дров. Не всегда, но если планируем мощное пламя, логично, что дров надо много, и прогорают они быстро. Ну и третьим замечу, что это весьма трудозатратный костер. Опять же, не всегда, но если хотим собрать высокий костер-колодец, придется потрудиться. Зафиналивая, замечу, что несмотря на неоднозначность с моментами, костер-колодец в целом очень неплох. Но от последнего варианта с 4 поленьями лично я просто в восторге. На этом все. Хорошей вам практики.